Я уважаю людей, которые не хотят довольствоваться малым. Эти люди идут, действуют и совершенно меняют качество своей жизни. Но работать на себя, конечно, можно по-разному. Кто-то работает в продуктовых компаниях, кто-то в сфере красоты, косметики, БАДах. Но, к сожалению, там больших денег они не видят. Какие-то крохи, бесконечные вложения и какие-то маленькие проценты им платят. И вот она разница. В нашей компании все 100% идут людям в кошелек. 100% из 100%. Поэтому, если вы готовы все посмотреть, изучить, разобраться, увидеть своими глазами, потому что вы тоже так сможете, мы здесь все простые обычные люди. Пишите мне в Телеграм, ссылка в профиле.